На його рахунку більше 80 ролей, у тому числі і жіночі. Більш як чверть століття він незмінно виступає на сцені київського театру драми та комедії на лівому березі. Володимир Горянський український актор театру та кіно, телеведучий. Його найсвіжіша робота роль у кінокомедії виробництва телеканалу Один плюс один останній москаль. Там він зіграв справжнього колоритного сільського голову. Зараз він ще й наставник цілої дитячої команди в проєкті Маленькі гіганти. Вітаємо Володимира Жанського, в нашій студії. Доброго, Доброго ранку. Дякую, що Доброго прийшли. Доброго ранку. Дійсно чудовий голова, голова села, такий, що ну, прям актуально ну, до того ж, вибору зараз. Таким має бути дійсно голова. Так, скажіть, будь ласка, повернемось до москаля. А зараз хотілося поговорити про маленьких гігантів. Талант кого з учасників ваш більше все вразив? І з ким вам легше працювати з, наприклад, станцюристами, співаками чи артистами оригінального жанру? Ну такий питання... Талант. Они все талантливые. Вы же видели по а, вот отборы, какие были, насколько они интересны. И как было непросто, во всяком случае, мне и потом членам жюри отбирать команду. Это очень непросто. Поэтому они все талантливые, а, все замечательные. Вы знаете, всех фраза ваша участница Ева Котюба. <laughs> а, давайте сейчас побачим внутри вырывок с шоу «Маленькие ганты. Покажи там, пожалуйста, Ева Коцюба и Володимира Грань. Ева. Я из города Киев. Мне 5 лет. Я сегодня на всех буду удивлять. Я пришла на блэк, чтобы показать свой талант. Скажи, пожалуйста, а на кого я похож? На старенького Я такой старенький. Никого тогда еще не было на земле, кроме вас. Я говорю, потому что дети ставите на зречный питание. Да, как вы выкручиваетесь? Да нет, все нормально. Мы уже с Евой нашли общий язык. Она меня даже спросила, говорит, скажите, а я вам нравлюсь? Я говорю, Ева, ты мне очень нравишься. Ну, я естественно ее спросил, а я тебе нравлюсь? Она говорит, да, уже нравитесь, понимаете, так что мы нашли общий лык, и работаем <laughs> будем и будем удивлять э, дальнейшими конкурсами и открытиями. Вот, я думаю, впереди еще очень много интересного. Это, это мы согласны, значит, воскресенье 21 не пропускаем. А э, теперь питание, ну, любимая комедия уже украинцев, фина фай, украинская комедия, последний москваль. Э, это сейчас это кружим Я вам должен сказать, что и проект э, "Маленький гигант" он тоже любимый. Уже? Я могу уже это констатировать, потому что я езжу по стране с гастролями, угу. вот, и э, люди подходят и говорят, вы знаете, огромное спасибо вам за этот детский Проект. Просто люди в восторге и с нетерпением ждут продолжения. Это я вам говорю искренне. Mm -hmm. И я рад, что э, есть такой интерес зрителей. Что касается э, москаля, ну, ну любимый. <laughs> Любимые, да. И, естественно, не все знают еще, что снимается продолжение. И когда Сообщает. я об этом говорю, они все просто уже в ожидании, а когда, когда это будет, ну когда будет, я не знаю. Это уже как продюсеры решат. А то, что идут съемки, и сейчас ну как всегда мы опаздываем догоняем или опаздываем осенью снимаем лето ну так уже получилось но тем не менее это будет очень интересно это будет очень узнаваемо из тех событий которые здесь mm -hmm. происходят потому что мы в этот проект впитываем вот ну вот нашу жизнь эту реальную mm -hmm. и трансформируем ее вот в мал вылых вульках и это становится чекаемо, очень дуже, интересно дуже чекаемо, и да. за то, так -то друзья дымусь в неделю Маленькі ганти о 21 й не пропустіть буде надзвичайно цікаво. Ну ви це знаєте. А також звичайно чекаємо на продовження останнього скаля. Дякуємо Володимиру Горецькому, що прийшов сьогодні вранці поділився е, е, цікавими анонсами. Ну,